Моя майстерня, смотри, какая красивая. Птички у меня, смотри, какие. Это Бонни и Клайд. Банда. Вот. Рекламное такое писание. Ага. Так. Это мое рабочее тут место. Вот тут я вытворяю. А вот это я вот недавно сделал такую полку. Прессы. Видишь, стоит как красиво. Полочку такую вот забацал я. Теперь я могу там порасставлять. Все. Вентилятор, смотри, специально жена мне купила, чтобы я не запотел тут сильно. Картинка у меня красивая, видишь? Крестиком вышитая. Меч. Точная копия меча Робин Гуда. Вот. Сканер мой. Принтер. Бумажной тряпочкой накрываешь, чтобы пыль на него не нападала. Ну, рога, как ты знаешь, да? Ага, красивые. Ага. Так, бабочка. Бабочку подарила мне на день рождения Суркова Ирина с Москвы, которая бумажных дел мастер. Шила мою, видишь, смотри, нет? А? Вот то. Так, ну, все. Ага. Вот тут видишь заготовки на Америку. Библии 2. Это будущий гобель мой. Сейчас пока еще просто разобранный. Крышка, красивая крышка деревянная такая. Специальное дерево, твердая порода. Тут вытворяю такие у меня тут условия. Пока временно. Если вы меня спросите, что же такое хороший переплет, то я вам отвечу словами Карлоса Рея, нашего современника и большого мастера переплетного ремесла. Он сказал так: хороший переплет – это набор благородных материалов, объединенных путем последовательных операций, выполненных в правильных пропорциях, с аккуратностью и элегантностью в каждой его детали. Единственная миссия которых заключается в том, чтобы украсить и прежде всего защитить объект, без которого его не может быть – книгу.